Усім, хто приєднався до глядацької аудиторії телеканалу Миколаїв, ми бажаємо вам доброго, щасливого ранку. А ще сьогодні зустрічаємо щедрий вечір. Сьогодні старий Новий рік, сьогодні о, особливо таке свято, якщо брати за народним календарем, за православним календарем сьогодні Маланії. І хочу сказати, що за традиціями наші пращури сьогодні накривали щедрий стіл. Багато було усіляких наїдків, напоїв, але основу столу все ж таки. складали узвар та кутя. Вы знаете, Іноді сприймають ці страви просто як дійсно традиційні. А якщо підходити з точки зору раціонального харчування, то знову тут можна зупинитися і сказати, що мудрість народна не перевершена. Саме про це сьогодні ми поговоримо з дієтологом Мариною Артемовою. Марина Миколаївна, доброго ранку. Доброго Я утро. хочу привітати вас з усіма святами, що настали. І сьогоднішнім сьогодні свято воно таке для когось велике, для когось маленьке, але воно дуже Таке родинне і тепле, тому що збирається ввечері вся родина, батько за столом, родина е, знаєте, слухає настанови батька. І від того, е, пращури казали, залежить цілий рік. Як буде зустрінутий цей рік, так він і пройде. Між тим ми повертаємося до основ раціонального харчування узвар та куття. Очень хороша тема. Дело в тому, що что зараз у нас зима. то актуальность сухофруктов, она действительно имеет место. Но в пользу этих полезных продуктов хочу сказать, что они сохраняют практически все витамины и микроэлементы после сушки. Если мы возьмем, например, изюм, то в нем сохраняется до 100% микроэлементов и 70-80% витаминов. Но самый летучий это витамин С, но витамины группы В сохраняются, витамины ПП, витамин А кроме того, сухофрукты удобно хранить, если правильно их хранить, то длительное время они сохраняют свои качества. Кроме того, в них находится очень много сахара, поэтому их можно назвать энерготониками, то есть они дают нам энергию. И из сахаров в состав сухофруктов входит пектин, это сахар, как бы углевод, который влияет на микрофлору кишечника, улучшает моторику кишечника. Также используется наша микрофлора для хорошей работы желудочно-кишечного тракта и способствует введению токсических веществ шлаков. Входит в клетчатка. Вот то, что касается клетчатки, то при сушке ее количество увеличивается. Если мы возьмем курагу, то в свежих абрикосах содержится где-то 2 грамма на 100 грамм продукта, а во время сушки уже клетчатки будет 18 грамм на 100 грамм. Представьте себе. Да, да, то есть как бы это тоже очень хорошие продукты, и учитывая то, что у нас длительные праздники, да, использование сухофруктов даже в виде того же узвара, это очень хорошо, потому что э, эти продукты будут усиливать работу желудочно-кишечного тракта и помогать э, избавиться от тех перегрузок, которые были за все новогодние праздники. Э, очень важно еще. И мы говорим не только, что сухофрукты используются в виде узвара, да, вот даже это очень хорошее блюдо для перекусов, гораздо лучше, чем булочка или конфетка. То, то есть это не напиток? Можно даже использовать и не в виде напитка, то есть это будет еще больше пользы, потому что не будет термической обработки. Вот даже из истории известно, что такие сухофрукты, как инжир, использовались сушеные, да, использовались воинами Александра Македонского, когда они ходили в дальнейшем походы это маленькие такие витамины э, да. натурального происхождения марина николаевна вот э, у меня вопрос относительно того э, как правильно приготовить узвар потому что э, некоторые считают что достаточно довести до кипения и продукт в общем как бы готов напиток готов да mm -hmm. а э, еще вот, хозяюшки говорят что неправда надо его долго кипить для того чтобы вытянуть все полезное и э, тогда будет он насыщенный стойкий вот как мама бабушки наши готовы тем не менее вы говорите, что должна быть правильная термическая обработка да. и здесь важно сохранить количество витаминов вот в том нужном для нас виде. Да. Ну, Во-первых, тут еще следует э, оценивать качество самих сухофру... mm -hmm. сухофруктов. Те, которые сорваны в саду, тут же, вот, допустим, те же яблоки, те же вишни, абрикос, и сразу же поддаются сушке. это будет одно, один состав. Вот витаминов это микроэлементов да? сейчас. Это да, это, это очень да. А другое дело, когда э, человек пойдет на рынок и найдет красивую курагу, которая уже обработана э, различными химическими веществами для того чтобы не портилось угу. это уже будет другой совершенно состав то что касается термической обработки но ну, во-первых вот каждый вид сухофруктов он требует определенного вот их нужно замачивать в воде хотя бы на 30 минут. И затем кипятить уже в среднем где-то около 20 минут. Вот, да. 20 минут. Да, да, в среднем, да. Ну, то есть после сначала кипить. Да, но вот если мы говорим, например, о сушеной вишне, да, то ее как бы меньше нужно термической обработки. Если мы говорим о сушеной груше, там, то там больше нужно, там больше дубильных веществ. То есть вот в таком плане еще учитывать состав самих сухофруктов. Вот. И что я еще хотела сказать, что все-таки, конечно, когда мы используем узвар, да, желательно его вот длительное время не хранить, потому что вот приготовили, вот, и желательно в первые, ну, на вторые сутки выпить его, потому что длительное хранение, оно тоже будет ухудшать качество наших конечно, если говорить о людях аллергиках и в э, сухофрукты, мне кажется, вот как бы на мой зрение, точку зрения э, обывателя, то это просто идеальный напиток, который не вызывает аллергии, или все-таки здесь нужно быть осторожным каких-то вот да, вот нужно быть осторожным, вот даже вот то, что касается сухофруктов, которые продаются у нас на прилавках, да, вот они такие яркие, красивые, есть такое вещество, называется сернистая Гидрид, которым обрабатывают сухофрукты для того, чтобы они дольше хранились. Так вот он является довольно-таки сильным аллергеном. Представляете? Поэтому нужно как бы учитывать этот момент тоже. Но вообще по большому счету я хочу сказать, что каждый уважающий человек вот, должен иметь у себя в сумочке даже вот тот же чернослив или обычный сушеный абрикос и в течение дня съедать 5-6 ягод или сушеных фруктов и поднимать эти настроения, себе пополнять запасы микроэлементов в организме, то есть, это очень полезно. Спасибо вам за мудрый совет, потому что как раз вот они, эти са самые вот такие маленькие сухофрукты, которые, казалось бы, распространены очень и для нас в принципе это обычная еда, они оказывают просто величайшее воздействие на наш организм, особенно если вы сладкоежки, то вот, пожалуйста, вам. Та да, самая это конфетка. очень хорошая альтернатива углеводам. Угу. Но вот то, что касается еще, да, есть вот сейчас как бы модно, но не только сейчас, вот сукаты, которые готовят Кстати, из да, фруктов э, э, в сиропе готовят, в сахаре. Опять-таки, это довольно-таки калорийное блюдо, но для разнообразия это тоже, в общем-то, полезно, потому что сохраняются витамины, сохраняются микроэлементы, даже при этой термической обработке. Кстати, вот интересный факт, что э, еще в 14 веке вот в Киеве начали варить сухофрукты, но широкое применение они получили при Екатерине II, когда это вот считалось таким изысканным аристократическим блюдом. Поэтому можно использовать и цукаты в своем рационе. Что там, Екатерина II? Сейчас нынешняя любая бабусь, бабушка, бабуська, на своей кухне, она Екатерину перекроет просто в несколько раз, потому что такое количество у каждых хозяюшек рецептов невероятных, чего стоит только наше славное варенье. Да? Да. Но здесь, опять-таки, мы остановимся, и на что надо обратить внимание, если мы э, все-таки на стол кладем варенье, если, например, это дети. Потому что э, сладости, это прежде всего дети любят сладости, и это и полезно, но здесь надо быть наверное тоже остальным. Да, здесь должно быть просто ограничение по употреблению углеводов. И, конечно, э, или же съесть сахар, или съесть вкусное варенье, которое приго приготовила бабушка, конечно, это море позитива и гораздо больше эмоций. И то, что касается варенья, то есть там тоже сохраняется, ну, клетчатка, естественно, сохраняется, она не разрушается при кипячении, и чем меньше варится варенье, тем, конечно, больше сохраняется витаминов. Но, что я хочу сказать, даже вот из истории известно, опять-таки, если вернуться в прошлые времена, при Екатерине Великой повариха сварила варенье из крыжовника. Угу. Оно имело такой красивый вид, вот изумрудный, и Екатерина подарила поварихе кольцо с изумрудом. Вот, да, что вот когда вы будете кушать всякие сладости, можно вспоминать этот факт, насколько да. это изысканное блюдо все-таки. Мария Николаевна, вторым обязательным блюдом mm -hmm. на столе является кутя. Это, знаете, это такой кладезь всего самого ценного, и многие пренебрегают ею, и считается, что да, это вот то, что касается традиций каких-то, но насколько ценный каждый ингредиент в куте? Сегодня мы, конечно, от вас этого ждем. А, Дело в том, что да, кутя это очень замечательная традиция. Всегда у нас ассоциируется пшеничное зерно, вот, символ жизни. Да, вот, как бы это начало всех начал. И не зря на рождественском столе вот, в наших традициях всегда была кутя. То, что касается кути, то над ней нужно немножко потрудиться, потому что важен выбор самого зерна, то есть там оно должно быть вот таким вот янтарным, не должно быть никаких повреждений. Все-таки пшеница вас основе, Пшеница, да? да? Ну, по традициям идет пшеница. Дальше это замачивается пшеница, эти зерна, можно до часов 5-6 замачивать, потом варится на маленьком огне. Мы уже в одной из передач говорили о кашах, и дело в том, что каши вообще не рекомендуется перемешивать. Во время перемешивания, открывания крышки эм уменьшается количество витаминов, которые там содержится, поэтому на маленьком огне вот как бы томится она довольно-таки длительное время. То есть это зерно должно быть очень легким таким, скажем, потому что некоторые делают ошибку, считая, что для того, чтобы сохранить побольше витаминов, варят недолго, и получается, что оно как бы вот очень жесткое. жесткое да. Mm -hmm. Но тут нужно учитывать еще тот факт, что сама по себе пшеница это довольно-таки тяжелый продукт для переваривания желудка и э, для того чтобы уменьшить нагрузку то есть нужно вот хорошо термически обрабатывать и потом естественно что мы готовим узвар и подаем на стол но опять таки здесь должны быть ограничения да то есть это довольно таки калорийное блюдо и нежелательно много есть но в общем-то наших людей ничем не испугаешь на фоне халат оливье, да, по сравнению с оливье что там кутя но я, знаете, что хочу еще сказать, что мудрость народная, она, конечно, очень-очень велика, потому что сегодня диетологи и вы постоянно нас учите о том, что в основе рационального питания должно быть цельное зерно. Да. Вот оно да, вам как да, раз да, тоже ну, правильно, то есть это каша не очень как бы у нас широко используется в обычной жизни, хотя э, довольно-таки полезная и, опять-таки, дает очень много энергии. Да. Тем более в зимнее время не рекомендуется выходить голодным в холодную погоду. Так что вот как раз вот каша и вот кутя это в самый раз. Мария Николаевна, а хочу спросить о орехах, потому что считается, что орех это есть наш мозг, это угу. работа, да, мысли, это наполненность так бы наша вот умственная. Достаточно съедать, например, одного орешка в день для того, чтобы говорить полноценный в принципе да вот два три ореха даже можно но опять-таки нужно учитывать то что орехи это довольно таки жирный продукт и это нужно учитывать в своем рационе, да. То есть, если мы берем ту же вот кутю, берем узвар, берем готовим еще орехи туда, то есть получается маг, да, очень как бы сытное Лёд. блюдо получается. То же самое орехи можно иметь у себя в сумочке, когда хочется кушать, можно перекусить орехи, и будет насыщение. Но здесь нужно учитывать то, что орехи довольно-таки за своей вот жирности они тяжело перевариваются, поэтому люди, у которых есть проблемы ж желудочно-кишечным трактом, вот хронические там, гастриты, допустим, обострение язвенной болезни, проблемы с желчным пузырем, нужно подбирать очень осторожно орехи, смотреть дозировать и, кстати, вот орехи, они теряют свои качества и почему вот вкус, вот да, вот если старый орех, вот меняется вкус, потому что жиры, которые содержатся в орехах, они на свету окисляются, угу. поэтому вообще лучше орехи в скорлупе, в скорлупе да, угу. то есть если мы говорим о гре детском орехе, да. То есть, когда мы говорим о допустим, кешью. арахис. кешью. Да, вот арахис, я хочу сказать, это один из видов орехов, где очень много содержится веществ, вызывающих аллергию. Представляете? Да, поэтому вот к арахису нужно немножко так осторожно. осторожно, относиться. Да. Вот то, что касается, допустим, кешью, то рекомендуется чистить его от кожуры, потому что считается, что при длительном хранении в кожуре там образуются токсические вещества, вот, и поэтому нужно ее очищать. Поэтому... Много интересной информации, Мария Николаевна. Я думаю, что на орехах мы с вами отдельно должны остановиться, да. потому что орехов большое количество, и тем не менее они несут невероятную пользу нашему организму. Спасибо большое за, вашу, за ваше присутствие сегодня, за ваши полезные советы. Мы поздравляем вас с праздником, и пусть они будут для вас веселыми и в дружественной такой компании. Спасибо, семье. я поздравляю наших зрителей и желаю им есть кутю с узваром с большим удовольствием. Спасибо большое.